Вот и легенда. Представляем K3 Pro, первую в мире ультратонкую беспроводную пользовательскую клавиатуру с низким профилем и QMK, предлагающую беспрецедентный опыт. Мы сделали низкопрофильную клавиатуру более мощной и настраиваемой, будь то для офиса, игр или в дороге. Вы получите невероятный опыт с K3 Pro. Мы разработали прошивку с открытым исходным кодом QMK впервые для низкопрофильной клавиатуры. Это первый случай, когда ультратонкая клавиатура с низким профилем может быть запрограммирована и можно создавать макросы или комбинированные клавиши. Мы также создали первые низкопрофильные двухкомпонентные PBT-клавиши для K3 Pro, символы на которых никогда не стираются и не оставляют жирных пятен, чтобы обеспечить вам лучшие ощущения от печати. Сконфигурирован с Bluetooth 5.1, он может обеспечить вам стабильное беспроводное соединение. Вы можете подключить до 3 устройств и переключаться между ними без задержек. Подключите кабель, и скорость опроса K3 Pro может достигать 1000 Гц, что дает вам ультранизкую задержку для максимальной игровой производительности. K3 Pro поддерживает мультимедийные и функциональные клавиши macOS, а также раскладки Windows. Благодаря возможности горячей замены вы можете легко менять переключатели и настраивать свой опыт печати. Эргономичный дизайн, регулируемый под 3 угла, встроенные 22 вида эффектов подсветки RGB, невероятно тонкий, но прочный дизайн и мощные функции K3 Pro. Наслаждайтесь печатью в любой ситуации. Более настраиваемая производительность, более выдающийся опыт печати, беспрецедентная ультратонкая пользовательская клавиатура Keychron K3 Pro.